Привет! Привет! Вы на канале Детки Kids ТВ. Сегодня у нас бургер челлендж. Приступаем. У нас есть соусы. Мы тянем батарейки. Я беру их за спину и мешаю. Потом вытаскиваю. Ника их выбирает. Ника, выбирай. Давай, выбирай. Какой? Этот? Что тебе Держи. Так, какие у нас тут номера? 1. Это тебе. Так. Один. Давай. Мажем нижнюю булочку. Так, Ники мы намазали соус, теперь мажет Алена себе. Маш скорее. Вот так. Ой, какой он желтый. Вот это сырный. Да, сырный. А тут я ушлю. Давай все размазывай. Хватит? Да. Тут я ушлю. Вот я иду. Размазывай, бери в ложечку. Вот я иду. Все, молодец. Так, следующий ингредиент у нас мясо и котлеты. Также будем тянуть номерочек. И кому что достанется. Вот. Давай, Алена. Вот я Продолжаем. Тянем следующий ингредиент. Давай, бери номерки. Копченое мясо или котлеты? Давай. Давай, Никусь. На, мешай. Ручкой. Давай. Пусть Алена тянет. Давай, теперь ручки высовывай. Я выберу это. 1. Мне копченое мясо, а Нике котлеты. Давай, Никуся, бери все котлеточки, накладывай. Сколько А ты я себе мясо. возьмешь? Вот я говорю. Давай, бери. Сколько котлеток возьмешь? Не 5. 5? Ну, ложь 5. У меня 2 только влезут. Давай, Ника, ложь котлетки. Ника, ложь котлеточки. Котлеточки ложь? Давай, ложь, не бойся. Давай. Нет, не горячий, помоги ей. Да, я помню. Сколько мы Ну, можем? давай 3, куда много? 1, 2. И сюда ложи. 3. Молодцы. Так, следующий ингредиент у нас будет сыр. Так, один сыр у нас с ветчиной, Где? другой с огурцом. Вот это, да? Ага. Да, Никуся. Номерочки. Вот сюда показывай. Это держи 2. Так, Алене с ветчиной, а Нике с сыром. Так, мы положили сыр на булочки и убрали всю лишнюю стола. Следующий ингредиент у нас морская капуста и крабовые палочки. Тяните бумажечки. Никуся, бери. А я буду тянуть. Вот так. Давай. Кулачки. Так. Давай, ручки я так повыше, Никуся. Так, я... Это. Какой там номерок у тебя? У меня 1. 1. Капуста. Выкладывай. А ты, Ника, крабовые палочки ложь. Ну, бери. Давай. Сколько штучек возьмешь? Алена, ложь себе. А я думала, так-то... это. Салат. Так, 1 Ника положила, 2, Вот сюда давай ложи. 3. Молодец. Алена, ложь салат. Нет, много не надо, а то не влезет Хватит, остальное. хватит, Никуся. Никуся, хватит. Так, ложь. Еще ложь. Это не буду есть, мам, только. Не будешь есть? Я только буду класть. Еще, Ника, надо пробовать будет в конце нам это. Давай, накладывай. Еще будешь ложить? Ну все, давай. Не Следующий надо больше. ингредиент у нас фасоль и оливки. Так, теперь Алена разыгрывает. Давай, Никуся. Давай. Какой? Какой? Тебе номер? 1. 1 это у нас оливки. Нет. Продолжаем. Никусе мы уже положили оливки. Алена, ложь себе. Фасоль. Другие сочки. Вкусно пахнет. Сейчас мы ложим последний ингредиент. Это перчик и помидорки. Давайте тянем номерочки. Да, Никуся, стоп. В какой руке? Какой номерочек? Показывай. 1. Тебе 1. вот это. Бери перчик, накладывай себе. Накладывай. Сколько ты будешь ложить себе? Давай ложь. 1. Считай вместе. Сок, мам, да? Еще ложь. Это сок? Это перец. Видишь? Перец. Ну, Смотри. давайте, Давайте, накладывайте. я помогу. Давай, Алена Раз. может. 2.
да, 3? Всё, Ну давай еще положь, если хочешь, положь. Все, молодец. Давай, Алена, теперь ложь себе. Я помидорку не выложу. Вот еще одна. Помидорки вкусные. 2 штучечки. И разыгрываем последний соус. Это либо кетчуп, либо горчица. Давай, Кто у нас ты же мешаешь теперь. Да. Выдевай одну ручку. Вот. Держи свою. Да, мешать будешь. Да. Три. Вот так, повыше. Вот так, кулачки, в кулачки. В этой. Давай. Какой номер? 1. 1 это у нас кетчуп Кетчуп. лечи, а у Никуси будет горчица. Да. Так, булочку Никуси мы намазали. Теперь Алена себе мажет кетчупом лечи. Размазывать будешь? Все, давай. Теперь я закрываю. Закрываем. Никуся тоже закрывает. Закрываем. Приминаем. Какая Приминаем. Ну, ложь скорее, не бойся. Опа. Ты это пробовать будешь? Да. Да. Ну, кусай. А я не Куся будет. Невкусно будет? А у Алены? Сможешь куснуть? Не знаю. Никусь, давай булочку кусни хотя бы. Вот такие 2 бургера у нас получились с Никой. А чей вам нравится больше бургер? Пишите в комментариях. Не забывайте про лайки и подписывайтесь на наш канал. Пока-пока. Пока-пока.